Привет, сегодня мы попытаемся найти баг на очень быстрое прохождение игры Метель. И смотрите, любой респаун, какой угодно. О, повезло. А, блин, не то. Открываем вот это, закрываем, берем. В смысле? Пароль у меня такой, знаете, как 501. Короче, нам главное с вами еще нужно лилища от маньяка словить. Это главное. То есть просто остальное не главное. Главное лилища словить. Твою же. Что за черт? Не, ну это нам нафиг не надо. Нужно вернуться обратно в камеру. Все, мы сейчас должны словить от маньяка леща. Надеюсь, он ничего не заметит. Главное, чтобы мы словили леща. А после этого, когда он вернется, точнее, когда он туда пойдет, нужно компрессор включить. Вот. Так, погоди-ка. Он у меня в костюме чумного доктора. Он у меня в маске чумного доктора и в костюме врача. Кто открыл дверь? Я открыл дверь. Все. Но если что, можно его сюда вот поставить, потому что вот так вот удобнее. То есть где вы будете, там вы и проснетесь. Теперь нам нужно включить компрессор. Все, закрываем. И закрываемся тут. Все, ждем маньяка. А потом, вы понимаете, он закроет дверь. А мы, когда он пойдет его чинить, дверь откроем. И получится вроде бы какой-то баг, что маньяк снова придет, и будет то, что маньяк оставит дверь открытой. Все, вот. Маньяк, иди давай. Ты мне баг должен что-то помочь сделать. Давай. Иди баг делай. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Вот! Вот! О чем я и говорил. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Он даже свои косяки не заметил. То есть раньше у Топси был ролик, где он ругал нас за свои косяки. Ладно. Думай быстрее. Что, сколько? 3 минуты. Ну что, этот прикольный баг мне помог сделать один человек. Любишь играть в Метель? Любишь играть в Метель и снимать прохождение? Но ты не знаешь, как пройти 4 главу для видео про полное прохождение? Тебе на помощь приходит канал Семен Реактион. Чел снимает 3 года. Самое популярное его видео шоу Маска. 2 сезон, 7 выпуск, хоррор Хокку. Ладно. Ну что, всем пока.